Секунда. Ебанутая баба. На... Че? Ибо нехуй. А что на красный-то? Да хрен с ним одна на красный. Смотри, справа такая же ебанутая за нами металась. Я думал, у нас сейчас воткнется. Видал, как это происходит? А, регистратор пригодился! Пристегните ремень. GPS-система активна. От самого моста вот от работы. Да, да. Ох ты, блядь. О, Господи, Боже. Ёпти, я ж тебе сигналил, ты чё? Я ж тебе сигналил, не выезжай, не выезжай. Я же увидел зеркало, ты чё? Съемка нужна, не? С регистрацией. Ох ты, блядь.
ехал, как ехал, так и ехал. Слышно, что ли, там фильм? Точно, вон он как начал тормозить оттуда, и так он и поехал, абсолютно. Кстати, знаешь, как заработать деньги в интернете? Два этапа. Знаешь? Врубай интернет и Да ну нахуй вообще, блядь, пиздец, что за хуйня, блядь? Если женщина говорит, вы знаете, я не люблю цветы вообще, если у нее аллергия, хорошо, то есть ничего хорошего, но вот. У меня, кстати, это на самом деле так и есть, у меня одна из, вот на всю страну скажу, у меня 3 вокалистки, одна из них очень часто дарят цветы, букетами огромные, она себе красивая, огромная, у нее страшная аллергия на цветы. И я уже всегда говорю, давайте конфетами. Конфеты стали дарить другим 2 девочкам, и ей все равно продолжают носить цветы. Так вот, я к чему, извини, Ванюша? Да нормально. Так вот, сколько бы мне цветы не несли и их дарили, мне не то чтобы мало. Я всегда так радуюсь, как будто мне это в первый раз на свидание дарили. Ебать! Бентли с твоими хоми, а я останусь в этой арке совсем лонли. В телефоне имена знакомых слизи буквы. Образовал, люблю тебя еще из института. Немного лет не стало, тебе идет дождь, капли электронных слез у моих подошв. Это правда времени, это правда и много вылетело Хеннесси. Это в прайм-тайм мой звонок в эфир, отключенный от мобильного и заключенный в мир. Настя! Настя! Бля, поместился, ебаный ты в рот.